вас, родные ваши лица, Вы крылья дали нам путевку в жизнь, Чтоб долететь могли мы, словно птицы, До мудрости заснеженных вершин. Учителя для нас, вы свет в окошке, свет на Озера, доброты и даже если сердитесь немножко, в глазах у вас озера, доброты. Спасибо вам за истинные Простые, спасибо за терпение и труд. Спасибо, что для нас определили мир знаний восхитительный маршрут. Учитель. Озера доброты И даже если Седлитесь немножко В глазах у вас Озера доброты Желаем счастья Сил вам и здоровья Цветов успеха Радости любви Учениям Мечтает, чтобы вечно жили вы Учителя для нас Вы свет в окошке Свет знаний, свет ума и теплоты И даже если сердитесь немножко В глазах у вас озера доброты Учителя для нас Вы свет в окошке Немножко. А класса Аня Афанасьевой. Оценки. Литература 3, грамматика 2. Смотрим. А, как же хорошо в нашей губернии. Аж уезжать не хочется. Ну, поеду я в Москву. В Москву. Матушка, постойте, куда же вы это бежите? Что, даже чая не попьете? А у нас есть вкусное варенье, смородливое. купим, у девочки два грамматики не забываем, давай. А, смородливая, моя лилимая. Ну все же поеду я в по Москву. С Богом, как говорится, с маленькой буквы. Чао, чао. Антип, Антип, запрягай на лошадок. Хорошо, он ну, Извините, А что ты купил за разъединение Антона Павловича? А это ты у девушки спроси. Мадам Катрин, от меня для вас сюрприз, сюрприз. Мужчина бает откуда? А я спрашиваю с этим дрон, за я всегда появляется трошки сочинить. О, парит, гип, парит, да полно вам, все шутите, спорите. А я вот о вечном задумалась, о любви. Да кому она нужна? В конце этого пути ты понимаешь, что все ложь и гримаса, а измениться или исправить что-то ты уже не сможешь. Наверное, девочки мама помогала. О боже, как все ладно и по-взрослому пошло. Ну раз такая группа, мама, может вы никуда не поедете? Да полно же сидеть в глуши, какой мне прок. Пойду искать по свету, где, где оскорбленному есть чувство уголок. Карена мне, Карена! Постой ты, какой Карен, какие чувства, о чем ты, Мария? Я вас давно люблю. И позвольте мне в этот вечер, у нас чмоки-чмоки. А я сам живу в чмоке. Вот, чмоки-чмоки. Ладно, обойдешься, маленькая безграмотная девочка. Возьми его белый. Что это такое? Ты даришь свои цветы моей невесте? Дуэй! Они же поубивают друг друга. Стойте! Что же ты все сидишь, все жри, вообще не Люди, Поймите, что это маленькая ложь, а красивее всего у вас прижогник. Столько эмоций, это тот единственный случай, когда по грамматике 2, по литературе 3, а хочется поставить 5.